うピッ английский улучшился, несомненно, потому что это непрерывное общение, два месяца на английском языке, где ты просто не можешь общаться на английском, где тебе приходится выкручиваться, приходится как-то выражать свои мысли по-другому и понимать других. Вы особенно понимаете, что люди точно так же могут не разговаривать на английском, и как-то пытаетесь на упрощенном понимать и разговаривать, и очень помогает преодолевать все, все барьеры, как и коммуникативные, так и выходить из своей комфортной зоны, так как ты прилетаешь один в не, незнакомую страну, абсолютно вокруг тебя новые люди. Вот. позагорала, поработала, пообщалась, ну вот что. Да, в конечном итоге это и работа, и отдых, и общение, и путешествие, так как Мальт это Европейский Союз, мы полетели, у нас были выходные дни, так это как так как это был фестиваль, нам в Мальте называется фестиваля. Мы по полетели в Германию, с Германии на машине спустились через всю Италию, стали на Сицилию, с Сицилии приплыли в Мальту. Это и путешествие, и приключения, и общение, и, и работа, и знакомства и опыт.